Короче, всем хай. Сегодня я буду смотреть, что-то стучит в мою дверь. Верите? О, О мой бог! что? Что происходит? Активация Windows Prime. Я буду переводить. Что? Еще падал. Что это? Сейчас, ребят, подожди. Что это? Идли, Юзи. Я тут. Ладно, Эй, я позовите. здесь. Что? Тут кто-то есть? Откуда этот звук? Помогите! Он Эй! исходит из коробки. О, Это, блин, настоящий. Что? что это, черт возьми? Что это за херня? Привет! Я Верите, твой друг-помощник. Спрашивай что угодно. Я знаю все. Хорошо, хорошо, приятель. Я серьезно, поверь мне. Что ж... Ну и сколько будет 2 плюс 2? 4. 52. Отлично. правильно. Какая столица Франции? Париж. Погоди, Да, во сколько ну, блоков сюда. взрывается От крипер? 3 до 4 блоков. Я думаю, что это довольно странный ответ. Я не буду этого терпеть. Забери. А, Что? ладно, давай попробуем то, что нельзя загуглить. В каком биоме я нахожусь? На равнинном биоме. Неплохо. Я думаю, что ты можешь быть полезен, поэтому я возьму тебя с собой. Что я сейчас держу в руках? Верите? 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 Что это? Торговая марка? У него торговая марка? Ладно, Что хорошо. происходит? Что ж, как дела, ребят? Я думаю, сегодня мы А, поиграем в Майнкрафт почему с не модами. найден? Скорее всего, вы догадываетесь, что мне его прислал друг из Дискорда. О, это зря. И я буквально не знаю, о Зря. чем он. Хотя... А верите? Я уже знаю, что он о верите. Надеюсь, вы поняли. Я не совсем понимаю, чем этот мод отличается. Здесь тут не Может, будет денег. потому что здесь есть верите. Что и вначале всё? что-то было. Мы просто попробуем. Не знаю. Мы просто... О, голос летел. Надо добыть немного Я ничего железа, не что это? построить дом и смотрительную площадку. Хай, я. Ладно, 20 угля. Этого должно хватить. Ого, а здесь так темно. Кто выключил свет? Я. Бро, этот факел освещает всего 2 блока. Нет, 3. Что ж, весь первый день я провел в пещерах и ничего не нашел. Ну, комнат. Скучно. Что ж, давай поговорим с Верите. Скучно. Верите? Тогда скачай. Какой Корова. звук издает корова? Погоди, ты так умеешь? Какой звук издает крипер? А, А какой звук... Ладно, это скучно. Что я вообще делаю? Так. Стоп. чё он колдует? Это вообще задавай. Верите? Где находятся алмазы? Ниже на уровень 58. 73 блока на северо-восток. Ох, Да. Ладно, Что? ты можешь быть полезен, но если это неправда, то я тебя удалю. Я говорю только правду. Я так, по секрету скажу, у меня факела заканчиваются, ну ладно. Что? Что? Так, во-первых, я не знаю, почему я так застонал. И давайте забудем об этом. Ты не И забудешь во-вторых, заинтриговал ты меня, Верите? Верите? Где здесь ближайшая деревня? Иди 346 блоков на восток, и ты ее найдешь. Погоди, ты полностью прав, Верите? Почему он не реагирует? Почему ему так все равно? Я его чуть до смерти не забил, а Абсолютно ему все равно.
Сантим. Он Сигма? Сигма? Да. Почему я это вообще пою в 2026 году? Ну и пиздец. Как будто неплохой обмен. Может, мне начать выращивать картошку? Верите, этот обмен выгоден для Ни меня? в коем случае. Чего? Хотя Картошка выглядит фигня. довольно неплохо. Это невыгодно. Как скажешь. Это не Здорово. то, что выгодно картошку. О! Подожди, ты был прав. Хм. Я знал. Нифига, что это? Стой. Ладно, я закончил свой дом. Конечно, он выглядит отвратительно, В но... смысле Что есть, отвратить? то есть. Верите, завтра будет дождь? Мой Да. дом, видишь? Че за пи... Верите, я не знаю, где я нахожусь. Обернись. Ай, вода. Я ненавижу тебя, бро. Нет, это не так. Верите, у меня нет мозгов, так что я не знаю, что мне приготовить. Вчера ты ел пиццу. Может, что-то полезное? Откуда Типа инфа? салата. Я вчера и вправду ел пиццу. Спрашивай о чем угодно. Я все знаю. Ладно. Забыли. Верите, есть ли еще одна деревня поблизости? Я хочу поторговаться. Да, на юге. Но опасайся тех, что на востоке. Почему? Жители исчезли. Они исчезли? Типа зареспавнились? Исчезли. Может, их... Ладно, сколько у меня изумрудов? Сейчас тебе 23. изумруд. Я думаю, мне этого должно хватить, чтобы купить что-нибудь хорошее. Но мне нужна еще одна деревня. Я сразу планирую У, вторую часть посадить. Погоди, Цены это есть. одна. И рядом с ней есть еще одна деревня. Надеюсь, я найду Там здесь кузница. что-нибудь хорошее, например, книгу зачарования с хорошими чарами. Кузницу Это чек. было бы неплохо. Яблоки. Держите. На кузницу чай. А, Вон. где жители? Съел. Почему Пойдём. никого нет? Погоди, это та деревня, о которой рассказывал мне, верите? Я откуда знаю. Тут никого. Я прочекаю кузницу. Мне бы было пофиг. Тут никого. Погодите, я хочу спросить у верите. Только смущает то, что дверь в кузницу нет. Верите, что здесь произошло? Рейд. Что-то ужасное. Как будто был рейд жителей? О. В чем мои мысли? Что? Нет. Ну что, Кто-то был очень голоден. О. мне это не нравится. Я пойду домой. Ладно, только хорошее настроение. Расскажи мне анекдот. Почему курица перешла дорогу? Вот это анекдот. Потому что они переходят дорогу. Конечно! Походу, анекдоты — это не твоя сильная сторона. Ух. Я на вершине горы. У. Она, Я бы походу, тут домик плоская. построил. Я вот смотрю и думаю, что я могу здесь построить смотровую площадку. Снизу бы Я воду, здесь чтобы вижу почти все. экстренный Конечно, спуск. туман мешает, но это к Кстати, лучшему. я могу сделать новый мир. Что здесь что? Этот парень из тумана. Или мне найти этот мод на верить? Отлично, я закончил смотровую Мне кажется, такого площадку. не будет. Просто Она выглядит довольно офигенно. Что было, то было. Ты живешь один? В реальной жизни или в игре? И там, и там. Чему Думаю, вопрос? что да, и это одиночный мир, но зачем тебе это?
Просто интересуюсь. Потом он приходит. Какое твое любимое место? О, значит, теперь ты мне задаешь вопросы? Мне просто интересно. А, Ты- может, ты- гора, на которой я построил знакомо. смотрительную вышку, там, где твое место спавна, оттуда все видно. Звучит неплохо. Подожди, Понял, что? Что с ним? Ух ты ж. Твое лицо изменилось. Нет, Ты раньше улыбался? Нет. я все еще улыбаюсь. Сквозь зубы Эй, говорит. верите, мне вот интересно, можешь ли ты создавать звуки, к примеру, не из Майнкрафта? Да. Это Нет. неплохо. Включи мне какую-нибудь песню. Тра-ла-ла, тра-ла-ла. А это в начале песни, типа. Видео у ребенка. Она 3. Это на самом Здесь деле не будет неплохо. авторских Что это? прав. Что-то, что мне нравится. Ну, у тебя есть вкус. Тили-тили-бок. Ну, как она 3 звезда. Мама. Доброе утро, верите? Есть что-нибудь на сегодня? Что-то произойдет через 3 дня. Стоп. Чего? Что-то случится через 3 дня. Что случится? Что-то. Что-то плохое? Да. О, Рейк. я могу это остановить? Мог бы. Так, мне нужно будет построить какую-нибудь защиту для моего дома. Вот это защита. Лаву сюда залей или Так, хорошо. воду. Теперь у меня есть дыра, и мне нужно добыть ведра с лавой в деревнях. Поехали. Этого должно быть достаточно. Теперь, если кто-то будет следовать за мной, то я просто буду открывать люки, и они будут падать. Гениальная защита. Я брат. думаю, что мне нужна железная дверь на наблюдательной вышке. Так намного безопасней. Это что-то вроде аварийного пункта. Вот эту железную дверь не Убрать откроешь. это и... При побеге, допустим. Бу! Когда нажимаю плиту туда. Что? Посмотрите. Ты выглядишь по-другому. Я всегда так выглядел. Запись идет. Я не думаю, что это правда. Я всегда так выглядел. Это Ты неправда. постоянно повторяешься. Ты сломался? Верите? Он оригинал. Верите? Какой звук издает дверь? О, как. Что и открывать А, умею. Верите, ты какой это звук сделал? издает Привет? сундук. Что за вами открывает сундук? Привет. Ладно, верите. Я не знаю, что происходит, но ты в порядке? А, Что это за фигня? Останови это! Блять, останови это, верите? ах ты тварь! Тварь! О, боже, что это такое было? Я глох, хотя у Ночь. меня на... Какого Посерединке. хрена? Но ночь так не звучит. Ты странный. Сиреноголовый. Я не знаю, что происходит с Верите, но это абсолютно Скинь ненормально. его в лаву. Что ж, мне нужно будет построить защиту вокруг дома в виде стены. И поговорить с ним об этом. Отлично, я закончил стену, но она не для защиты, а для поиска пути. Я могу направить в этом направлении, а затем использовать ловушку, чтобы они туда упали. Ладно, я скачал мод на фонарик из-за того, что шейдеры слишком темные, и в них просто ничего не видно. Поэтому я поставлю сюда Фонарик в рамку. и
Он будет тут, если понадобится. 2 дня осталось. Верите? Ему, ну, Деревни пустые. То голодное существо. Это ты? Ты то существо, которое приближается? Да. Ты, наверное, Верите? Нет. Нет. Что там на стене? Это ты. Я покончу с тобой. Я точно покончу с тобой. Я с тобой покончу. Что тебе говорю? Надеюсь, авторских прав тут нет. Что на стене? Хорошо, верите. Я Я тебя закрою думаю, что ты землей. намного дольше, чем я в этом Ты бы мог мире. пойти накопать, не знаю, там Я камни, думаю, что ты знал, что случилось с этими алмазиков, деревнями. потом сделать И кирку. поэтому это я долго. тебя оставлю здесь. Это не поможет. Верите, руку. Я просто уйду на свою Это вторую не базу. поможет. Я знаю, где твоя база. Да, конечно знаешь. Ты все знаешь. Скоро все будет кончено, моб. Ты мой. Куда оно именно? 1 день. С меня хватит. Все, с Чё меня такое? хватит. Я знал, что ему не стоит доверять. Да что? Чтоб жизнь велик. Окей, судя по словам верите, завтра что-то произойдет. А ночью просто спам просто. О, у меня нет камня. Щит возьми. Щит. Ладно. Придется развести костер. Зачем тебе костер? Щит возьми. Пригодится. Ночь наступает слишком быстро. И тем более это скоро произойдет. Но Мясо. я должен быть в порядке. Сейчас шашлык сделаю. Я запер верите, и я на страже. Ты его запер не бедроком, а землей. Ну и сломает. Руку. Окей, у меня есть еда, броня, 5 еды. блоки. Меня не на достанут. пол Меня упало, точно скорее ничего не достанет. Ладно, пойду Нормально. спать. Верите, Нерби, ты не можешь спать. Чего? А, верите рядом, Нет. ты не можешь спать. Нет. Этого не может быть здесь. Его просто не может быть здесь. Посмотри наверх. О, нет. Бери Ладно, фонарь. я в порядке. Я в порядке. У него 2 фонаря. У меня вообще. есть Лучше меч, щит у возьми. меня есть факел, у меня полный комплект брони. Все окей. Щит возьми вместо факел. У тебя и так фонарик светит больше наверх. Это там. Возьми щит, Это тупой. музыка, верите? Stupid guy. Ух ты ж. Верите? Да не верите. О, мой бог! Нет, верите, верите! Боже, уходи, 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 уходи! Что я наделал? Что я наделал? Что я наделал? Что я наделал? Окно, братик, окно. Суба, братик. А, не. Он не настолько высокий, чтобы окно. Может только... Захрустить. Может только сломать этот, крышу. Сейчас крышу. Я крышу сломаю. Посмотри наверх, братик. Ты там. Ладно. Я думаю, он сверху. ушел. Ну, я не знаю, что Но он...
Но я не глупый, Мне кажется, он чтобы сейчас идти на и улицу проверять выйдет и двери. его... Я останусь там на этой сажать. кровати столько, Я сколько насру на потребуется. этой кровати, просто. То, что музыка закончилась, это не значит то, что оно ушло. Я не настолько глупый. Что? Что это, блин, было? Я обосрался. Какой хороший человек делает такие концовки. Давайте. Ранее верите. Привет, я верите. Спрашивай о чем угодно. Я знаю все. Нас Доброе утро, это не верите? Есть что-нибудь на интересует. сегодня? Придет через 3 дня. Все уже кончено, моб. Ты мой. Мой! Верите? О мой бог! Пока я наиграл, все. Интро было. Я не пойду проверять эту дверь, ясно? А это уже после Я останусь на этой кровати ситуации. столько, сколько потребуется. Или нет? То, что остановилась музыка, это не значит то, что оно ушло. Я Я не не помню. тупой. О мой бог! Верите? Моб! Не убегай! Беги! Какой не убегай! Иди ко Стой! мне! Стой, посмотри на Что я сделал не так, верите? Что я сделал не так, что заслужил такого тиммейта? Заходи, заходи. Моб! Окей, давай. О боже, беги! Он сзади. Окно! Окно, брат! Окно! Кажется, я... Верите, стой! Верите? Я ничего не сделал! Пожалуйста! Верите, что... Ты что ломаешь? Верите? Верите? Это кто-то. Верите, почему у тебя нет лица? Лица. Верите, он идет, пожалуйста! Я вернулся! Корова. Я вернулся за тобой, ладно? Я мог убежать дальше, но я не стал! Он мычит. Пожалуйста! Верите? Кто-то булки ломает, алё. Ты чё, шуш? Обернись. Ты вернулся ради меня? Око. Он добрый. Да. Да, вернулся, верите. Он добрый. О, боже. Все кончено. Все закончилось. О, как. Перед синим. Что? Everything. Добрый верите. Доброе утро, верите. Есть что-нибудь, что мне стоит знать? Что-то придете. Нет. Верите, закончил. Сегодня ясное небо. Если нужен опыт, есть спавнер скелетов к востоку. У тебя мало железа. Я починил твои печки. Надеюсь, поможет. Оу, спасибо, верите. Я сделаю маленькую ферму позади дома, чтобы было больше еды. Мне надо стащить немного семян у жителей. Здорово, бро. Я вернулся. И ничего покупать у вас не буду. Я просто пришел ограбить вас, окей? Да ее! 7 изумрудов за кожаный нагрудник. Ты серьезно? 28? О, ты умираешь. 57! О, это каждый раз, когда я их убиваю? Да, все нормально. Там вроде тоже должны быть семена. Это Не ходи тайна. туда. Ладно. Значит, не пойду. Знаешь, я очень хорошо не теряюсь. Ну серьезно, у меня просто отличное чувство Ты ориентирования. 9 раз спрашивал, где твоя база. Да потому что я тебя проверял. Твоя база находится у тебя за спиной. Я знал. Не знал. Нет. Это должно так выглядеть? О, вода! О нет, я даже ведро не наполнил. Дождь будет? Мне надо полить посевы. Погоди 5 секунд. Это безумие! Ты постоянно так говоришь. Потому что это всегда безумие! Как ты можешь быть таким спокойным? Эй, выглядит довольно неплохо. Правда, Ну, ребят? калитки. Почему калитки?
Ладно, верите, я покажу, что такое настоящая музыка. Воу! Что это было? Я никогда не слышал эту песню. Настоящая музыка. Воу! Не знаю, Что это было? Я никогда не слышал эту песню. Если что, я имел в виду вот эту. О боже, верите, ты слишком имповый. Че за убогий мусорный спам? Прости, земляное искусство, но я строю здесь камин, так что пока. Бу, это должно... А, нет! Нет! Камин Нет! 6 утра. Да бля! Погоди, чего? Как булыжник загорелся? Бро, какого ху... Окей, это заняло время, но мы справились. И верите, что лучше из того, что я построил в этом мире? Камин! Правда? Камине Не 6 база Ты или... построил его потому, что хотел, а не потому, что нужно. Это лучшая часть строительства. Ты философ, бро. Скажи мне какой-нибудь интересный Медь факт. Майнкрафт со временем окисляется. Если ее не покрыть воском, она меняется. Что бы ты ни делал, ты не остановишь это. Это неинтересно. Тун-тун-тун-тун. Это даже, наверное, грустно. Правда такова. Тун-тун-тун-тун-тун. А, ну как скажешь. Видим. Видишь? Эй, есть поблизости еще одна деревня. Я хочу найти книжные полки, и может я... Зачем? Моё. Он его съест, спойлеры. Ну, потому что мне нужны Короче, ща, зачарования, подождите. верите? Так, Я дам тебе Починка. чары. Попроси. продолжаем. А, А тут принесу дело кушать. вовсе не в зачарованиях, просто я хочу Нет по-настоящему... причин искать других людей. Чё? У тебя есть я. А что, такая дружба начинается? Какое зачарование хочешь для меча? Победитель. Другой город. А, Острота 5. острота... 5 и починка. Тебе нужно 10 уровней. Я знаю хорошее место фарма. Ладно, Где у него болт? И оп. Можно кое-что спросить? валяй. Откуда у него Ты думаешь обо мне, когда не играешь? алмаз? Что? Типа, когда я оффлайн? Да. Я думаю, что тебя довольно сложно забыть. Хорошо. Ага, после того. А ты думаешь, когда я оффлайн? Я жду. Звучит одиноко. Так и есть. Смотри, я улучшил Эй. нашу оборону. Теперь стены в 4 блока. Так что, возможно, они что-нибудь Ну, заблокируют. И портал, там а. лава. Хорош. Нет. Верите? Нет, да. Чё за... О, Нет, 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 погоди. нет, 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 Погоди! нет, нет, Прости! Не делай Я этого! споткнулся! Мы же хорошо проводили время! Я клянусь, я Зачем споткнулся! так поступать? И ты выскользнул из рук! Пожалуйста, верите! Ладно. ладно. Кстати, на другой стороне есть дыра в стене. Где инфа? Ладно. Спасибо, верите. Слушай, я понимаю, как это звучит, но ты Что это? должен мне поверить. Чувак, успокойся, это просто мод. Просто, блять, мод? Ты меня не слушаешь? В моем мире есть безумный шар, который хочет меня убить. А, это Твикс. Ладно, что, по-твоему, случилось? Он упал в лаву и вылез обратно. Окей? Он Время. был за мной, просто сидел там, но я видел, как он упал. И ты ничего не монтируешь? Я ничего не монтирую, бро. Я держал это в себе 3 дня. Я не мог сказать ничего вслух, не мог вести себя странно, мне просто пришлось быть нормальным. Но я больше так не могу, мне нужно, чтобы ты пришел и Выйти из увидел это. Майнкрафта, удалить мир, удалить мост. Забыть это все. Вот это Йо. спиннинг, я тоже такой сделал. Твиксел.
Иди сюда. Виксель. Вот это? Это он? Это он. Вообще-то он даже милый. Ты должна быть его друг. Приятно познакомиться. Должно быть. Я верю тебе. Спрашивай что угодно. Я все знаю. 10 минут. видео. Ладно, ну, привет. Верите? Привет! Я много о тебе слышал. Твиксел. Чего именно я вообще должен бояться? Откуда инфа, что он Виксель? Ладно, верите. Сколько будет 847 на 23? 19 481. Верно! Хотя я вру, я даже не смог бы такое посчитать. Чувак, он мне нравится. Зря. Думаю, ты слишком долго был один. Чего? Он мод. Хорошо сделанный мод. Но он ничего такого не делает. Он ответил на пару вопросов и пошутил. Ты играешь в этом мире уже столько времени. Ты не слушаешь. Я Несколько слушаю. лет. Просто думаю, что ты... Бро, ты боишься шара. Этот шар превратился в 3,5-метрового монстра и пытался меня разорвать. Ты проверил, был ли это реально он? Бро, они выглядят абсолютно одинаково. Кстати, это мог быть реально он. Я буду за ним присматривать, ладно? Но я уже Но я ничего заспойлерил, не что сделаю, пока не увижу Шар что-то Роксфора, по-настоящему Викселя странное. или Ладно, хорошо, бро, как скажешь. Да, неделя, честно, тяжелая, расписание ужасное, но мне нужно продолжать выпускать видео. Не спеши и не забывай отдыхать. Мне очень нравится твоя серия. Я никогда еще так не боялся. Спасибо. Эта серия много значит для меня. Ты сказал ему, что я ютубер? Нет. Что я делаю видео? Нет. Откуда он тогда знает? Я Кстати, я пытался еще... сказать тебе это, если что. Все в порядке? Да. Да, посмотрел первую часть. Ладно, я начну разбираться. Мы с Твикселом будем после- строить, так что когда оставайся выложил здесь, это хорошо? видео, Я не хочу, чтобы ты Я пошел в запылился. Roblox и Окей, поиграл. в сети вроде есть 4 теории. Да, это видео Лава не выйдет. работает, мы это знаем. Давно. Но некоторые говорят, что... Что? А чё? Просто там чё? так скучно. А чё? А ничего. Ты открыл дверь. Оставайся там, лады? Так, на Вики ничего нет, но есть старый пост на форуме от кого-то, у кого был такой же мод, и он сказал... Нет. Верите, что я сказал? Оставайся там. Что Ладно. верите превратиться Давай в продолжай. Что ты собирался 2 сказать? метра Я не роста? могу продолжать, сундук только что... Ну, это было неловко. Он все слушал. Нам с Твикселом нужно поговорить, хорошо? Что, мне микрофон? Так что оставайся здесь. Если что, это не про Запись. тебя или что-то другое. Просто это личное. Ладно. Оставайся здесь. Реально верите за того. Ладно, я кое-что нашел. Есть один пост. От парня, у которого этот мод был 2 года назад. Он сказал, что единственный выход — это... О, боже. Забить. Он блин. ведь слышит нас оттуда. Да, почти уверен. Ладно, теперь я понимаю, о чем ты. Я его отвлеку, а ты иди к себе домой и ищи пока что-нибудь, хорошо? Понял. У меня уже закончилась еда. Подожди, верите, какой лучший способ, чтобы она не заканчивалась? Никогда не уходи далеко от дома. Это не совсем про еду. Это лучше, чем совет про еду. Пойти в путешествие. Ты вообще о чем, бро? И... Я Лава так и Икс. не научился это делать. Думаю, нормально. Не то чтобы вот так. Сначала лава. потом Верите, вода. что игроки никогда не понимают сами? Что мир всегда живет. Есть ты в нем или нет. Ты ведь про Майнкрафт говоришь, да? Конечно. Конечно. Ладно. Ты можешь просто уточняю. киркой добыть алмазный обсидиан. Void X. У тебя сегодня хорошее Или это не настроение? Я работает? просто рад потусоваться. Нам стоит делать это чаще. Да, точняк. Милли X. Почти. Значит. Еще 5 минут.
Торопись, бро. А я бы в жизни это не перевел. Где он? Кто? Твой друг. Он Чувак. ушел исследовать. Что? Типа, Я хотел угадал. посмотреть мир. Хм. Он заметил. He noticed Ты it. готов? Are you do? Понял, возвращаюсь. Не выпускай его из виду. Don't it coming Ну, back home. Don't Ладно, not- я нашел. Неважно, я расскажу позже. Ты о чем? Просто кое-что, что я нашел, исследуя мир. Крутые биомы, ничего интересного. Хорошо. Я рад, что ты наслаждаешься. У нас же не мир с одним биомом. Штиксов такой. Выйди-ка на улицу. Да их двоих сейчас сожрут, сразу позвал Твикс. Этой ночью. Пробуйте. Привет, Виксел! Привет. Привет. Мне не страшно, потому что я засмеялся с тобой. Привет, Твикс. А? Пока, Твикс. Где? Черт. Верите? Он ушел. Куда ушел? О, Решил пойти домой. Ну, потом тут. он бы попрощался? Думаю, он спешил. Нет. Don't tell me. Нет. Пожалуйста. Пресс Нет. F. Нет. Я в Майнкрафте это не чувствую в запахе. Нет. Мне вечно было. Нет. О боже, Твиксел. Зачем я тебя пригласил? Don't tell me. Бедный Твикс. Снова мы вдвоем. Сейчас он Разве достает так не калаш. лучше? Хотя я могу попробовать вот этот мод. Верите, если он есть. Моими пушками. Зайти в мир. Найти верите, и потом... Я пойду на Расставлять. восток искать другие деревни. Восток уже обчищен. Это не стоит того. Я сам решу. Как скажешь. Надо позвать 10 друзей сразу. И потом забить верите. С калашей. Или просто забивать. Что? За дыра там? Опа. Ну там дает церковь. Вот там трава отличается. А, это не трава, это черная плита. А, это коврик. Это коврик. Опа. Взрыв. Что это? Лава X. Void X. Что же это Миле X? Команды X. Травник X. Файлы X. А, типа не работают. X. Это была секретная база. Какого? Твикса. Твикса.
Вот что там. Откройся, люблю чел. Нет времени. Он старше самой игры. Я не знаю, как это работает, но даты не совпадают. Самое раннее упоминание, которое я нашел, относится к тому времени, когда Майнкрафт еще не существовал, и оно соответствует. Он не хочет тебя убивать. Всех, кто был до тебя, он удерживал так долго, как мог. А когда они пытались уйти или сопротивлялись, он останавливал их. Его не остановит оружие, огонь и команды. Ты не можешь уничтожить то, чего нет в файлах. Ты должен заставить его остановиться. О, Рэй. Под конец он написал рандомные слова. Думаю, и стоп. А, все. Ну, что можно сказать? Я буду ждать, пока вы наберете на этом видео 1 лайк. Если вот фрагмент, который пересматриваю чаще всего, это вот это. Что? Позже. Короче, всем пока. Если наберете 1 лайк, то я сниму этот мод. Либо геймметодов. Решите в комментариях. Всем пока.